Привет! Давайте сегодня поговорим о камине в частном доме и рассмотрим самый классический вариант. Это каменный камин на дровах с открытой топкой. Камин создает определенно уютную атмосферу, которая нравится абсолютно всем. От огня в камине мы получаем лучистое, приятное тепло, которое мало того, что приятное, еще является и полезным теплом. А идея о том, что в зимние прохладные, морозные вечера у вас будет возможность затопить камин, погреться самому и еще дополнительно прогреть дом, нравится абсолютно всем, и поэтому многие частные застройщики предусматривают камин в проекте будущего дома. Забегая наперед, сразу скажу, что я отношусь к тем, кто с каминами наигрался и насмотрелся, и поэтому всегда рекомендую не делать камин в частном доме. Этим выпуском я, конечно же, не пытаюсь отговорить кого-либо от желания иметь камин в доме, но я максимально предметно постараюсь рассказать, на что нужно обратить внимание и что вам стоит ожидать, если все-таки камин у вас в доме будет. А также мы рассмотрим одно из мест, где можно разместить камин, чтобы максимально снивелировать его основные недостатки. Итак, первый и самый важный момент – это пожарная опасность. Это в первую очередь касается каминов с такой вот открытой топкой, когда из огня в помещение может вылететь окалина. Именно по этой причине не рекомендуется использовать дрова хвойных пород деревьев. Напольное покрытие перед камином, перед топкой – это всегда керамика или камень. Не используйте деревянное или полимерное покрытие. Не раз приходилось видеть деревянный пол сразу перед открытой топкой. И речь идет не о старых домах, а о домах современных, построенных по строительным проектам полноценными строительными компаниями. И постарайтесь всегда, чтобы огнетушитель находился в непосредственной близости от камина. Стоит учитывать, что первые попытки зажечь камин вполне вероятно будут заканчиваться дымом у вас в помещении. Особенно это касается тех ситуаций, когда у вас еще не набита рука. Особенно часто такую картину можно наблюдать зимой, когда шахта камина не прогрета и в дымоходе не хватает достаточной тяги для того, чтобы забирать весь объем дыма. Именно поэтому топку стоит начинать с небольшого объема, постепенно увеличивая ее. Когда камин и сама шахта хорошо прогреются, то весь объем дыма от огня будет уходить наверх. Поэтому, если вы все-таки хотите делать камин внутри дома, то наилучшим местом является его размещение внутри помещения, а сама дымовая труба должна быть также утеплена в зоне холодного чердака и после выхода на крышу. Это позволит быстро прогревать ее и создавать хорошую тягу в трубе. Следующий момент исключительно бытовой. Как ни крути, но при регулярном использовании камина всегда на первом этаже будет больше грязи. Эксплуатация камина – это не только необходимость принести дрова, это также регулярная чистка камина, зальника, дымовой трубы. Поэтому просто будьте готовы к тому, что убирать пол первого этажа придется немножко чаще. Следующий момент – это сквозняки, которые создает камин при горении. Во-первых, нужно всегда предусматривать, каким образом будут создаваться эти воздушные потоки. Мы раньше говорили в предыдущих выпусках, что управление воздушными потоками в доме – это очень важный элемент вентиляции дома. Поэтому, когда вы будете предусматривать эти воздушные потоки, а их можно предусматривать, то старайтесь не располагать кресла и диваны в месте, где будет проходить активный воздушный поток. Именно по этой причине всегда выгодно сделать небольшое окно непосредственно рядом с камином. И во время горения огня приоткрывать его. Вот здесь мы имеем маленькое окошко, оно приоткрывается, и основной поток воздуха при закрытом помещении идет непосредственно с окна. Но самым правильным, можно сказать, идеальным решением для каминов, которые находятся в доме, будет однозначно устройство подачи воздуха непосредственно с улицы, минуя теплое помещение дома. Это делается устройством отдельной трубы, которая проходит под плитой фундамента. Следующий момент, на который всегда стоит обращать внимание и предусматривать его, это дополнительная опасность от угарного газа, который возникает при неполном сгорании дров. После использования камина всегда оставляйте заслонку приоткрытой до полного перегорания углей. Поэтому, если днем или вечером топился камин, то на ночь я рекомендую оставлять заслонку приоткрытой. Этот момент вплотную нас подводит к вопросу энергоэффективности камина в доме. Во время горения образуется большая тяга, которая поднимает горячий воздух стремительно вверх, создавая разряженное давление в доме. Одновременно с этим, чтобы компенсировать такое давление,
с улицы в дом поступает свежий воздух. Поэтому если мы говорим о топке камина зимой, то соответственно горячий воздух поднимается вверх, забирая при этом еще также теплый воздух из помещения, и на его замену приходит морозный холодный воздух с улицы. И в этом вопросе абсолютно не имеет значения, открыты у вас окна или двери или нет. Если окно открыто, то такое поступление свежего воздуха будет более организованным. Если же вы закроете все окна и двери, воздух все равно будет поступать в дом через все возможные щели, негерметичности, в том числе через обратную тягу. Кстати, по причине обратной тяги часто дымный воздух, который вышел из дома через дымовую трубу, поступает обратно через другие вентканалы. Этот момент нужно обязательно учитывать в расчете высоты и расположения вент-труб вашего дома. Другими словами, во время горения камина естественная вентиляция дома значительным образом увеличивается. И если мы к этой повышенной естественной вентиляции в зимнее время добавим необходимость оставлять дымовую трубу приоткрытой для того, чтобы выгорали все угли, то мы четко должны уяснить, что камин сам по себе не является энергоэффективным решением дома. Отопить дом просто камином у вас никогда не получится. Камин на самом деле больше выхлаждает дом, чем нагревает его. Хотя не спорю, находиться здесь и сейчас возле камина, когда в нем горит огонь, очень приятно и создается ощущение тепла. Но если вы при топке камина сделаете замеры температуры в других комнатах вашего дома, то вы однозначно обратите внимание, что температура воздуха в некоторых из них значительным образом понизится. Но камин для частного дома – это очень классный атрибут. Чтобы снивелировать все недостатки, о которых я только что говорил, я считаю, что лучшим местом для расположения камина является застекленная терраса, которая примыкает в дом. Именно на такой террасе мы сейчас и находимся. Что нам дает такое расположение камина? Во-первых, у нас нет никаких энергопотерь дома. У нас нет никакого риска образования угарного газа и его негативного влияния на здоровье жильцов дома. У нас понижается пожарная опасность. Обслуживать камин значительно легче, так как никакой пыли, сажи при чистке камина в доме не образуется. Никакого дыма, грязи, обратной тяги. То есть все эти моменты решаются обычным переносом камина на неотапливаемую, при этом застекленную террасу. Это также позволяет пользоваться камином не только в холодное время года, зимой или в холодное прохладное межсезонье, им можно беспроблемно пользоваться также летом. Для сравнения, летом пользоваться камином, который будет находиться внутри дома, немножко проблематично, так как он будет перегревать собой помещение. Не только непосредственно лучистым теплом, а также и тем воздухом, который будет заходить с улицы для того, чтобы замещать вот тот объем воздуха, который уходит вверх в дымовую трубу. Терраса с камином, в котором горит огонь, это идеальное место, чтобы устроить застолье, семейные посиделки или просто отдохнуть вечерком после работы. Желаю вам всем тепла и комфорта. Скоро увидимся. Пока!